Ребят, всем привет, добрый день. Это котельная, так сказать, мой салон красоты на ближайшее время. Фитинговку разложил, чтобы понять, чего у меня хватает, чего не хватает. Коллектора элсоновские, теплый пол. General Fittings, Валтек, нержавейка, Калефи, Варлавен. Запасники вот такие, там, ну, все по высшему разряду, как мы любим. Для нас это высший разряд, для кого-то это мелочь пузатая. Насосы, Smartbox на две насосные группы, теплый пол, радиаторы. Коллектор сборный для рециркуляции. Одним словом, монтаж начинаем в коттедже, в доме